Самуил Яковлевич Маршак. Сказка об умном мышонке. Унесла мышонка кошка и поет. Не бойся, кроч, поиграем час-другой, кошки-мышки, дорогой. Перепуганный мышонок отвечает ей с просонок. Кошки-мышки, наши, мы не велела к нам играть. Но мне какое дело, что она не велела. Поиграй со мной, мой свет. А мышонок ей в ответ. Поиграла бы немножко. Засмеялась кошка Мурка. Ах ты, дымчатая шкурка, как тебя не называть, мышки кошкой не бывает. Говорит мышонок Мурке. Завязала кошка глазки, но глядит из-под повязки. Даст мышонку отбежать, и опять бедняжку хватит, говорит он хитрой кошке. У меня устает мышка. Дай, пожалуйста, чуть-чуть. Мне перечить кошку. Хорошо, сказала кошка. Отдохни, коротконожка. Поиграем, а затем я тебя научу всем. Вправо, влево смотрит кошка. Мяу, где ты, крошка? А мышонок ей в ответ. Там, где был, мяу-мяу. Покатился он с пригорка, видит маленькая норка. В этой норке жил зверек, длинный, узенький хорек. Острозубый, остроглазый, был он вором и пролазой. И бывало каждый день крал цыплят из деревьев. Вот пришел хорек с охоты. Гостя спрашивает. Кто ты? Коль попал в мою нору, поиграй в мою игру. Кошки-мышки, ты жмурки? Говорит мышонок юркий. Нет, не в жмурки. Мы хорьки, больше любим уголки. Что ж, сыграем. Мы сначала посчитаемся, пожалуй. Я зверек, и ты зверек. Стой, кричит хорек мышонку и бежит за ним вдогонку, а мышонок прямо в лес и под старый пень залез. Стали звать мышонка белки. Он говорит. В это время по дорожке шел зверек страшнее кошки. Был на щетку он похож. Это был, конечно, еж. А навстречу шла ежиха, вся в иголках, как портниха. Закричал мышонку еж. От ежей ты не уйдешь. Вот идет моя хозяйка, с ней пятнашки поиграй-ка, а со мной в чехарду. Выходи скорее, я жду. А мышонок это слышал, да подумал и не вышел. Не хочу я в чехарду, мне иголки попаду. Долго ждали еж с ежихой, а мышонок тихо-тихо по тропинке меж кустов прошмыгнул и был таков. Добежал он до опушки, слышит, квакают лягушки. Поглядел мышонок, мчится то ли кошка, то ли птица. Вся рябая, клюв крючком, перья пестрые торчком. А глаза горят, как плошки, вдвое больше, чем у кошки. У мышонка замер дух, он забился под лопух. А сова все ближе, ближе, а сова все ниже, ниже, и кричит в тиши ночной.
«Поиграй, дружок, со мной!» — пропищал мышонок. И пустился без оглядки. Скрылся в скошенной траве, не найти его совет. До утра сова искала, утром видеть перестала, села старая на дуб и глазами луп да луп. А мышонок вымыл рыльце, без водицы и без мыльца, и пошел искать свой дом, где остались мать с отцом. Шел он, шел, зашел на горку и внизу увидел норку. То-то рада мышка-мать, ну, мышонка обнимать. А сестренки и братишки с ним играют в мышки, мышки.